Пришла, в общем, ко мне Шкода на СТО. Вот. Менялась здесь коробка, ставилось новое сцепление. Коробка ставилась, конечно, бэушная, обошлась клиенту в $350. Все поменяли. Вот. И получили вот такую вот фишку. Заводим, значит, и слышим вот такой вот звук. Выжимаем сцепление, вроде тише. Вот, это сцеплением играет. Вот. Звук идет у нас от сцепления, ну, в принципе, от этого, от маховика, вот там, где у нас корзина и тому подобное. Пошарился по интернету, нашел похожее видео с похожими проблемами. Ответов нет. Но клиенту надо отдать машину тихую, да? Вот давайте разберемся. В чем же проблема? Приступим. Я весь процесс снимать не буду. Снимаю, скажем так, для автослесарев, которым тоже заинтересовал этот вопрос, и которым надо отдать машину. Как снять и поставить коробку, смотрите, где-нибудь у кого-то другого. А я постараюсь выяснить, откуда этот страшный стук. Ну, по возможности расскажу. Приступим.